Волчья собака была больная, истощенная от голода, боялась всего, и ее хотели усыпить. Но нашлись люди, которые изменили ее жизнь. Посмотрите, какой красавицей она стала. Когда жители района Лос-Анджелес обнаружили Кастиэля, они думали, что он обычная бездомная собака, находящаяся в очень плохом состоянии. Он был тощим, практически лысым и покрыт вшами. Местные жители немедленно связались с организацией по охране животных. Но люди даже не догадывались, что Кастиэль был не просто собакой. Серый пес с заостренными ушами был на самом деле гибридом волка, а значит, приют не мог взять его, так как он считался диким животным. Как известно, представители породы нового мальчика, как его прозвали, очень тяжело поддаются дрессуре, так как гибриды волка, как правило, очень непредсказуемые. Если бы приюту не удалось найти для него другой дом, Кастиэля пришлось усыпить, пишет Ньюнер. К счастью, откликнулись представители организации EFLF Sanctuary в Колорадо, занимающейся спасением волков. Чтобы обеспечить ему должный уход и подарить еще один шанс, они забрали Кастиэля к себе. Это стало началом удивительной истории о собаке, которая не только нашла дом, но и обрела настоящую дружбу и любовь. Когда нашли Кастиэля, он скитался по пригороду Лос-Анджелеса с импровизированным ошейником, поэтому многие люди думали, что у него есть владелец. Но его пугливое поведение и истощенный вид вызвали беспокойство, и нашлись люди, готовые помочь несчастной собаке. Сначала Кастиэля доставили в местный приют для собак. Там ветеринары установили, что он является гибридом волка и ему около года. Когда Кастиэля доставили в Центр защиты волков ВЛФ, он был так напуган, что даже не смотрел на других животных. Он сидел в углу и не хотел двигаться. К счастью, персоналу удалось искупать и полечить его, в чем он отчаянно нуждался, страдая от паразитов и чесотки. Медленно, но верно волчья собака начала восстанавливаться. Центр по спасению волков провел конкурс на новую кличку для их подопечного, и победителем стала Кастиэль. Всю жизнь Кастиэль был предоставлен сам себе, поэтому сначала он был довольно застенчив. Он не знал, как вести себя с другими животными. Кастиэль держался уединенно, казалось, наслаждался спокойствием. Тем не менее, сотрудники центра EFLF видели прогресс в том, как с каждым днем он становится более общительным. Его знакомили с несколькими волчицами, но наибольшую симпатию Кастиэль проявил к самочке волчьей собаки по кличке Тенали, которую привезли в центр из Висконсина. Трехлетняя Тенали очень добрая и энергичная. Она также проявляла интерес к Кастиэлю. Пара начала проводить все больше и больше времени вместе. Мишель Праулькс, директор приюта EFLF, рассказала, через пару дней Кастиэль понял, что она не хочет причинить ему боль. Так же, как и мы, люди, он нашел своего партнера, который помог Кастиэлю раскрыться и исцелиться от тяжелого прошлого. Теперь связь между двумя волчьими собаками усиливается каждый день, и Кастиэль кажется счастливее и здоровее, чем когда-либо прежде.